Сегодня воскресенье, 3 декабря. Беспрерывно валит снег, но мы все равно решили выехать. Доехать до администрации города Чехова, посмотреть на уток, покормить этих птичек, чтобы они, бедные, не замерзли в пруду. Да, снега очень много в этом году. Все белым-бело. Это территория на Дружбе. Здесь очень много горок, на которых интересно кататься. Вот подъехали к администрации. Здесь стоит большая елка, и вдалеке видно каток. Здесь очень оживленно, и несмотря на холодный ветер, очень многие жители Чехова пришли на каток и под музыку тренируются в фигурном катании. Надо и коньки доставать. Надо. Это платный вход, нет? А я вот не знаю, не знаю. Надо спросить. Давай девочки спросим. Интересно, она рядом со мной. Тут же около администрации большой пруд, где вода, к счастью, не замерзает. И здесь очень много сгруппировалось уток. Знаешь, зачем тут музыку включают? Мы купили в магазине корм для уток, кукурузу, семечки и покормили уток. Желающих покормить уток здесь, к счастью, много. Так что прекрасные водоплавающие не пропадут этой зимой, я уверена. И голуби тут же. Так, семечки пошли. Все, они отлично поели, я думаю.